Арсений, я снимаю. А покажи, как он на камере. Ты это в YouTube не выложай. Не выложи. Выложи. Просто как костер горит. Так. Это еще маленький, когда большой, тогда выложишь. Так я буду делать весь процесс этого распаливания. Посмотри, какой он. Арсен, посмотри, какой тут. Приблизь. А тут нельзя приближать на телефоне. Можно. Нет. А! Я сделал очень близко. Вот так. Опа. О! Сейчас. Тебе могу снять сейчас. Сука. Ой, блядь. Ой, елки-палки. 4К. 1К. Смотри, уже, Арсений, уже 1 минута. Дай им все сено. Арсений, 1 минута уже прошла, так что... Знаешь? Да. Смотри, вот так вот все сено. Я это в реально на YouTube выложу. Ну и что? Отойди, твои ноги все загораживают. Потому что я и тебя снимаю. Ну и что? Ну, твое ВК. Шучу. Я не буду. Нету ВК. А я на твою скину. Все мой ВК знают. Там, знаешь, что... У меня 200 тысяч подписчиков. Да, да, да. И что ты там снимаешь? Про игры. Со звуком? Да, на компьютере. Бандикам скачал, настроил там все. Скажи-ка свой канал, я сейчас хочу подписаться лучше на него. Угу. Всем скажешь, дизлайк ты поставишь. Вообще-то нет.